Мы презентуем открытие второго отделения регистрационной службы Харьковского городского управления юстиции по адресу площадь Роза Люксембург 4 в здании, где традиционно для всех харьковчан располагалось и располагается коммунальное предприятие Харьковское бюро технической инвентаризации. Значит, создание и открытие данного отделения было направлено исключительно на упрощение и создание более комфортных условий для наших граждан, которые обращаются за регистрацией прав на недвижимое имущество. На коленинке 16 по-прежнему идет регистрация всех прав на недвижимое имущество, а также регистрация такого особенного права производственного права права собственности и снятия ипотеки. Значит, что касается площади Россукбов 4, то здесь э, предоставляется информация на запросы граждан в виде э, извлечения из реестра, информационных справок, э, выписок. Также получают информацию все государственные органы, получают информацию нотариуса для того, чтобы проводить процедуру вступления в наследство гражданами. А также идет снятие и наложение арестов, в том числе судебных.